Сегодня я снимаю Back to School, и, и... это Лиза Кэт, наверное. Да. Но не важно. Ой, простите. Ладно, не важно. Сегодня мы начнем в и закончим, наверное, портфель. вот так это все выглядит. Я быстро пробегусь по этому, чтобы потом ну, не Давай. Первый текстовый водитель. Настро. По-моему, там сложная собака. Закрой дверь, ну -мо! Ты будешь ко мне приходить и снимать видосы, понимаешь? Да, да поняла. Ты его снимаешь, что ли? Да. И он у тебя тоже показывает в чем он тоже влоги? Класс. <laughs> Собака спасатель. Мой оператор а дебил. Не yeah. важно. Uh -huh. Итак, тот текстовый текстовый дитя, от которого желаю моя с Марком. Да. Что ты камеру перевернула? Только переверни обратно. Вот молодец.

Надеюсь, вы сейчас все увидите сами, потому что я положу это все на место съемки. И вот так вот разложу чуть-чуть. Вот, вот так это все видите, Нет? Нет. Там вот все пусто, не пусто. Видите, там все какая содержимое пенала, я ему на Вот. И, короче, вот, вот все вот это вот мое барахло. Это все мое. Я люблю собирать барахлишки. Стоп. Угу. Сейчас я покажу вам все мое родное, мои тетради, на самом деле мне вообще плевать на них. Ну ладно, я покажу, я знаю, кстати. Простите, за посторонний звук. Так. Это что называется? Биология. Ой. Что за Это называется... Ликтянка, поэтому не знаю. Это называется общество знания. чуть не сказала общага. Но я же не Так называется география географ Вс, все попали ладно, это не важно история для него история и два английского они у меня и тут задний то штука есть прикольно да всякие слова но они мне необходимы так то и это все написано English а я не знала это собаки под математику, они толстые, 44. Я так много про тетради не говорю, потому что, ну, как бы, ну зачем. И в этой серии еще есть вот такие вот тетради. Они мне тоже очень понравились, но я решила купить вот две. сейчас. Править деньги на бархло. И сейчас идет такая маленькая серия, моя коллекция, могу сказать. Вот таких вот милых собачек. я ничего про них не говорю, потому что, ну, зачем это собаки? И вы спросите, почему в этой коллекции нет мо моего пса, ну, как бы, картинки моего пса. А все очень просто, потому что я не нашла эту, этого пса, его отлично барахло, ну, все, все, ради вас, как сказать. Стоп. Вот мой дневник. Тут она не права насылает, она как бы отклеивается. Многие ну, одноклассники сегодня пытались ее отклеить, но они идиоты. Придут. И мой дневник с желтыми страницами. Мне это безумно нравится. Так под старину все типа. А? Все так. Давай. И дальше наши предметы будет. Это вот такая нужная вещь на самом деле в школе. Это такой, как блокнот со стикерами. Тут все отклеивается. И это все в штуке. Вот видите, да? Сложила чуть-чуть. Эти вот все штуки из фикс прайса стоят 45 рублей, по-моему, это самое нужная Уже видео. 49. Уже? Да. Да. Тут мне видео мешает снимать. Так, ладно. Под конец видео. Хотите тут по моему портфелю? Хотите, да? Хотите? Знаете, У нее тут маленький секрет. Смотрите, салфет. Это уже не в эту Раз, два, Точнее, уже Три, четыре. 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 Заметьте, оскорбинка. Пять. Ну, как же без наушников? Шесть. И плеера. Семь. Все. И теперь перейдем наконец-то к моему портфелю. Мой вот, портфель выглядит вот так. Я слышала и взяла какой-то спортивный, хотя у меня миллион юбок и одно платье. С чем я его буду носить? Не знаю. И заметьте, сумок у меня нет. Буду как-нибудь носить. Как вам показать? На широких ручках. Такая петелька. Мне это радует. Написано 1949 CPL и знак Адидас. В принципе, все очень просто. Ну-ка. Итак. И к концу видео мы покажем моего оператора Подожди еще раз. Он, он очень странный, но она мне помогает снять это видео. Она будет мне помогать в следующем. И тут у меня куча шариков, в которых я вам сегодня показывала. Ой, не палим, не палим. И тут, конечно, ее сумка это балдавка, реально. Ну и все, на этом, я думаю, можно закончить. Так. Вот. Оператор мой дебил. Оператор мой лось, я лось. На самом деле, это все шутка. Кто смотрит это видео. Может, моя мама смотрит это видео. Короче, не важно. Это все шутки, минутки. Ну, все, короче, э -э нормальный этот человек. <правда> совсем стандартный. И тут, короче, смотрите, см все десять шариков. Там еще десятый. Она тут слошила и чуть-чуть про прокинула. Короче, все нормально. Всем пока. И <правда> Мы оператор. Конь. Ты, ты конь, Поняла, да? по моде. Нет. Ты вообще нормальная, нет? Короче, на этой счастливой ноте мы закончим, и вы увидели моего трапора. И вот этот чудо-человек снимает мои видео. Так что все, всем пока.